Свысеймас. Всем здравствуйте. Меня зовут Николас Саснис, я энтузиаст прусского языка. У меня есть родственники в Литве и Латвии, а сам я еще с 2011 года, после первого посещения чудесной сказочной земли Древней Пруссии, думал о переезде сюда. Изучением прусского языка я занимаюсь с сентября 2021 года, когда нашел в интернете сайт прусской онлайн-газеты «Пруса Стаута Спрейгера». Раньше я изучал литовский и латышский языки, и при изучении прусского языка удивился тому, насколько он похож одновременно и на тот, и на другой язык. Самое главное, что я выяснил, это то, что это невероятно красивый, мелодичный и выразительный язык, на котором очень легко писать стихи и песни. В 2023 году я вел открытые уроки по этому языку в Центральном парке, а в настоящее время я на досуге перевожу на прусский язык классику англоязычной поэзии и прозы Джона Толкина и Эдгара По. Почему я выбрал именно прусский язык? Потому что я живу здесь, на территории Древней Пруссии, где до войны вся топонимика была прусского происхождения, где все буквально пропитано прусской культурой. А утверждение о том, что это якобы мертвый язык, у которого нет носителей, широко распространенное заблуждение, с которым, к моему глубокому сожалению, мне приходится сталкиваться каждый день. Говорят даже о том, что прусы якобы были истреблены Тевтонским орденом, что, конечно же, абсолютно не соответствует действительности. На прусском языке здесь, в основном в сельской местности, говорили еще в начале XVIII века, а затем прусы, переехавшие в города, сохраняли свой язык в домашнем обиходе вплоть до 1945 года, к которому относятся свидетельства литовских лингвистов об употреблении этого языка. После депортации пруссов в Германию в 1970-е годы представители прусского национального движения предприняли огромные усилия для возрождения этого замечательного языка, для того, чтобы его можно было использовать в современном мире. И этот язык, на котором ныне говорят пруссы, официально называется новопрусским, чтобы отличать его от древнепрусского языка. Лично я предпочитаю название «балтийский прусский язык», чтобы не было путаницы с прусским диалектом немецкого языка, который тоже до сих пор используется в Германии. И да, на этом замечательном языке говорят уже сотни человек в разных странах мира. А с 2003 года в прусских семьях стали появляться дети, для которых этот язык является родным. Так что это совсем не мертвый язык. Никто не может точно сказать, когда по официальным данным вымер прусский язык. Единственный из западно-балтийских языков, оставивший письменные памятники. Известные на сегодняшний день источники по этому вопросу либо весьма противоречивы, либо представляют информацию так, будто она исходит из чьих-то чужих уст. Известный прусский историк Харткнох в своем труде «Старая и Новая Пруссия» 1684 год пишет, что кое-где еще должны быть отдельные люди, понимающие прусский язык. В диссертации Харткноха, опубликованной несколько лет спустя, уже говорится, что учителя прусского языка имелись во многих деревнях. И вот на титульном листе второго прусского катехизиса, найденного в Петербурге около 1700 года, кто-то написал: «Этот старый прусский язык теперь совершенно вымер». В 1677 году единственный старик, живший на Куршской косе и знавший только прусский язык, умер, но некоторые носители языка там еще оставались. Итак, в XVIII веке, по всей видимости, прусский язык еще продолжал использоваться в сельской глубинке. В начале XIX века прусский язык, по-видимому, уже не звучал публично, но по предположению Витаутаса Мужулиса, отдельные люди могли еще употреблять его дома, среди своих. Известный русский балтист Владимир Топоров в свое время сказал: «Исчезновение пруссов – это потеря для человечества и человечности, и восстановление даже малой части утраченной культуры уже относится к моральным задачам». Этот ученый совместно с Летосом Пальматисом выдвинул идею воссоздания прусского языка. Исходя из того, что прусское самосознание, элементы фольклора и некоторые обычаи существовали у потомков пруссов, вплоть до их изгнания с родины после 1945 года, забота обо всем сложном культурном наследии этого региона от языческих времен до послевоенного периода осуществляют два основных общественных объединения: общество немцев прусского происхождения, Толкемита, и прусское братство, клубы и группы в Прибалтике, прусской земле и Германии. Последние выступают за создание прусской микроэтногруппы из их потомков и поклонников, разбросанных по всему миру. Тема пруссов не чужда писателям и художникам из стран Балтии и соседних стран, и мы можем найти прусских филологов во многих университетах мира: в Литве Витаутас Мажулис и Летос Пальматис, в Польше Войцех Смачинский, в России Владимир Топоров, в США Уильям Шмальштик и Жюль Левин, в Японии Тосикадзу Иноуэ и в многих других странах. А сколько известных пруссов уже ушли из жизни: Фердинанд Нессельман, Адальберт Бетценбергер,
Рейнхольд Траутман, Георгий Рулис в Германии, Александр Брюкнер в Польше, Янис Энзелис в Латвии, Казимирас Буковс в Литве. Все их труды помогают установить уникальный мир ценностей замолчавшего на время балтийского языка. А источников для изучения прусского языка на самом деле довольно много. Есть пара десятков курсов в интернете, есть видеоуроки на канале прусского телевидения «Прусиска телевидасна», на ютубе и даже вики-учебник по прусскому языку. Кстати, Википедия на прусском языке в инкубаторе Википедии тоже существует. И недавно возобновилось обсуждение придания ей официального статуса из-за резкого роста количества носителей этого языка. Я тоже ежедневно размещаю на своем канале в Телеграме материалы, посвященные прусскому языку, и количество их просмотров постоянно растет. То есть можно сказать, что популярность этого языка только набирает обороты. В настоящее время, помимо большой активности прусов в интернете, только на ютубе существует больше дюжины прусских блогеров. На многочисленных прусских форумах и группах в самых разных социальных сетях есть прусское и твяжское поселение в Польше, рядом с границей с Литвой, где прусы и энтузиасты близкородственного етвяжского языка, а также исторические реконструкторы, занимающиеся темой Древней Пруссии, регулярно собираются, отмечают свои народные праздники и регулярно дают интервью местным журналистам. Что же касается песен, есть больше дюжины прусских музыкальных коллективов, поющих на прусском языке в самых разных жанрах, от фолка до балтийского языческого металла. Могу перечислить самые известные наших земляков Ромы Верикойта, Келан Аустрас Твайкстон, диджея Рамон Спилова, а также Зальваринис и Кульгринда из Литвы, Скайфоджа из Латвии, Твержа из Тверской области, Лилита Вилки из США, помимо 3-4 групп из Польши, названий которых я сейчас, к сожалению, не вспомню. Я тоже в свое время пытался собрать группу Кирсен Скунексгарпс, чтобы петь на прусском языке, но, к сожалению, потерпел неудачу. Зато все написанные для нее тексты остались в одноименной группе ВКонтакте. Я думаю, что если собрать все песни, написанные и исполненные на прусском языке, этими исполнителями, то их количество превысит количество носителей прусского языка. Так что можно сказать, что прусский язык живет и процветает, и вполне доступен для изучения. Приветствуем вас на первом уроке прусского языка, который звучит как древняя песня ветра в янтарных лесах. Забудьте о скучных учебниках и утомительных правилах. Мы покажем вам, насколько удивительным и доступным может быть изучение этого уникального языка. Что такое прусский язык? Это не просто мертвый язык. Это живая история, застывшая в древних текстах, этот голос исчезнувшей культуры, это ключ к пониманию богатейшего наследия балтийских народов. Он родственен литовскому и латышскому, но обладает неповторимым очарованием, словно старинная изящно вышитая рубашка. Для кого этот курс? Это курс для тех, кто любит загадки, хочет разгадать тайны древнего мира, проникнуть в глубины истории, ценит уникальность, ищет что-то необычное, отличающееся от обыденности, увлекается лингвистикой, хочет расширить свои знания о языках и их эволюции, мечтает о новых знаниях, стремится к самосовершенствованию, развитию интеллекта и памяти, ценит красоту и мелодичность языка, хочет насладиться звучанием уникальной языковой системы. Прусский язык – это не только история, но и вызов, увлекательное путешествие в мир забытых звуков и слов. Он может открыть вам совершенно новые горизонты понимания культуры и истории Балтии. И да, изучение прусского языка действительно облегчит вам освоение других языков, тренируя языковую интуицию и аналитические навыки. Почему именно сейчас? Не откладывайте на потом, не давайте этой древней красоте кануть в лету. Погрузите в изучение прусского языка прямо сейчас, пока этот уникальный опыт доступен. Каждый день промедления – это потеря возможности прикоснуться к истории, почувствовать связь с прошлым и обогатить свой мир. Начните с первого урока и почувствуйте волшебство прусского языка уже сегодня. Начните прямо сейчас, и пусть ваша языковая карта мира пополнится новым удивительным маршрутом. Спасибо за внимание.